Второй продукт – чай легкое дыхание. До него принимала 2 недели грудной сбор номер 4, который обещал разжижить мокроту и начать отхаркивание. Ничего подобного не произошло. Был очень тяжелый надсадный лающий кашель, который сорвал мне даже голосовые связки. После приема в течение 1,5 дней чая легкое дыхание началось не то что слабое, легкое отхаркивание, пошло просто мягкое, да? Мягкое отхаркивание, да. И вплоть до того, что я просто перестала по ночам кашлять, на ночь отхаркиваешься, прокашливаешься и спишь спокойно до утра. То есть воспалительный процесс да, тоже утром ушел. встал, прокашлялся, отхаркнулось все, и слава богу. Я просто вышла на работу. Отлично, я очень рада. Я То есть даже вы за работать не 1,5 могла. дня уже получили За результат? 1,5 дня, да, чай легкое дыхание, я просто Спасибо удивилась. большое.